Поселок Гари, Светлана Сафина, авторское стихотворение «Все слышу в шепоте травы». Ранним утром в луговой траве босиком бегу по обжигающей росе. Легкой дымкой стелется туман, чистый воздух, и ты словно пьян. Оглянись, прислушайся, постой, говорит травиночка с травой. В нежном шепоте травинок гуд, сразу все понятно станет вдруг. Прошептала мне колдун трава, папоротник в росном одеянии, заплуталась, будто бы любовь моя, но для чувства не важны ведь расстояния. Еле розовой головкой наклонясь, мне пытался что-то напророчить, а сука стройностью своей закружить хотела, заворочить. Прошептал бегущий ветер вдалеке, луговой росою полюбуйся, в росности ее и этой чистоте сила, благородство, пламень чувства. Оглянусь, вокруг такая красота, каждая травинка ласки просит. Ее услышу я, что она продлится лето просит.